오늘 두 번째 시간이라서 그런지 여러분이 더 친근감 있게 느껴집니다. Сегодня уже во второй раз мы встречаемся, поэтому а, уже рад вас всех, еще раз всех вас видеть. 우리 밝은 표정으로 웃으면서 같이 말씀을 나눕시다. Поэтому я желаю, чтобы сейчас могли 음, а, с радостным сердцем мы могли принять это слово. Давайте рассмотрим слово. 네. 그 사도행전 13장 1절부터 12절을 러시아어로 여러분 같이 읽으시기 바랍니다. Давайте все вместе откроем Деяние 13 главу. 13 глава с 1 по 14 стихи зачитаем с 1 по 12 стих. 네. 우리 통역자가 읽어주세요. Зачитаю. В Антиохии в тамошней церкви были некоторые пророки и учители, Варнава и Симеон, называемый Нигер, и Луций, кириньянин, и Манаил, совоспитанник Ирода четверовластника и Савл. Когда они служили Господу и постились, Дух Святой сказал: «Отделите мне Варнаву и Савла на дело, которому я призвал их». Тогда они, совершив пост и молитвы, возложив на них руки, отпустили их. Сии, быв посланы Духом Святым, пришли в Селеквию, оттуда отплыли в Кипр. И, быв в Саламине, проповедовали Слово Божие в синагогах иудейских, имели же при себе Иоанна для служения. Пройдя весь остров до Пафа, нашли они некоторого волхва лжепророка иудеянина именем Вариуса, который находился с проконсулом Сергием Павлом, мужем разбумным. Сей призвал Варнаву и Савла, пожелал услышать Слово Божье. А Елема Волхв, ибо то значит имя его, противился им, стараясь отправить проконсула от веры. Но Савел, он же и Павел, исполнивший Духа Святого, и устремив на него взор, сказал: «О, исполненный всякого коварства и всякого злодейства, сын дьявола, враг всякой правды, перестанешь ли ты совращать с прямым путей Господних? И ныне вот рука Господня на тебя. Ты будешь слеп и не увидишь солнца до времени». И вдруг напал на него мрак и тьма. И он, обращаясь туда и сюда, искал вожатого. Тогда проконсул, увидев происшедшее, уверовал, дивясь учению Господню. Аминь. 아멘. Аминь. 네. 우리 지난 시간에는 캠프가 무엇인가, 그리고 캠프를 어떻게 준비해야 되는가에 대해서 말씀을 나눴지요. На прошлой неделе мы с вами делились о слове о том, что такое кемп и как нужно готовиться к кемпу. 네. 어, 지난주에 우리 한 것을 좀 복습하고, 오늘은 성령 인도 받는 한 팀에 대해서 나누겠습니다. Хочу немного подытожить слово, которое мы с вами просмотрели на прошлой неделе, и сегодня рассказать о том, как получать руководство Духа Святого. 자, 캠프란 무엇인가? Что такое кемп? 빛을 비추는 것입니다. Кемп — это светить светом. 바로 창조의 빛을 비추는 거죠. Светить светом Творца, 하나님의 빛을 비추는 겁니다. светить светом Божий. 그 빛은 예수 그리스도라고 했어요. И говорили о том, что этот свет есть Иисус Христос. 요한복음 1장 9절에서 12절에 보면 예수님이 이 땅에 빛으로 오셨습니다. От Иоанна 1 глава с 9 по 12 стих сказано, что Иисус пришел на эту землю как свет. 그 빛을 받은 너희가 또한 세상의 빛이라고 말씀하셨지요. И Иисус сказал, что вы, принявший этот свет, являетесь светом. 그래서 여러분은 어둠 가운데서 기이한 빛으로 여러분을 건져내신 그 복음을 선포하는 사람들입니다. Поэтому мы с вами являемся светом, который Господь избрал нас из тьмы, и теперь Господь желает, чтобы мы могли светить этот свет миру. 네, 그 말씀이 바로 베드로전서 2장 9절이죠. И это слово говорит 1 Петра 2:9. 저는 지난 주간에 한국의 명절을 맞이해서 그 해외에서 한국에 유학 온 대학생들을 초청하여 캠프를 했습니다.
На прошлой неделе в Корее был большой праздник. В эти дни пригласили зарубежных студентов. Мы проводили небольшое обучение. 예, 한국의 명절 기간에 외국 사람들은 사실 갈 데가 없고 외로운 기간이죠. 네. На самом деле, те студенты, которые учатся в Корее, даже иностранцы в этих праздниках, им некуда деваться и чувствуют одиночество. Поэтому мы собрали всех, пригласили их на собрание. 그래서 저는 이 명절 기간을 활용해서 외국인들을 초청해서 전도하는 캠프를 하고 있습니다. И именно в корейских праздниках мы особенно приглашаем студентов зарубежных и проводим такой кемп. 또 여러 교회가 연합해서 같이 했어요. Проводили этот кемп вместе с церквами. 이번에 많은 나라에서 온 학생들이 참여했습니다. И в этот раз, на этом собрании, и в этот раз пришло много студентов из разных стран. 저도 인도에서 온 두 명의 대학생을 데리고 갔다 왔습니다. И на это собрание вместе мы пошли с студентами, 예, прихожи с Индии. 그들이 이번에 캠프에 참여해서 한국의 음식도 먹어보고 또 한국의 전통 옷인 한복도 입어봤어요. 네, И на этом празднике мы тоже для них сделали небольшой праздник, чтобы они почувствовали такую корейскую атмосферу, попробовали корейские блинчики, также надели на себя традиционную одежду ханбок. 그리고 한국 교회 중직자들의 집에서 홈스테이를 했습니다. И также они ночевали у лидеров простых верующих в доме, проводили хомстей. 예, 그 한국의 장로님 부부가 그 아름다운 한복을 입혀준 다음에 너무 좋아하니까 그 학생들에게 한복을 선물로 줬어요. 네, И также были супруги, которые сделали подарок ханбок тем, кто очень понравился корейская традиционная одежда. 어, 저하고 만난 지 며칠밖에 안 되지만 그 학생들이 함께 캠프 속에 들어가서 그리스도의 빛을 받았습니다. Эти были студенты, которые не так давно меня знают, но они вместе со мной пошли в это собрание, и Господь воздействовал так, что свет Христа тоже на них воссиял. 그들의 마음과 또 얼굴이 아주 행복해 보였어요. Их сердца, их улыбка на лице расцвела. 예, 캠프를 다녀오고 나서 그들의 믿음이 더 성장했습니다. И после того, как они приехали после кемпа, видно было, что их даже вера возросла. 자, 이렇게 캠프는 빛을 비추어서 어둠 가운데 있는 사람들을 살려내는 겁니다. И таким образом, кемп это то служение, когда мы светим светом, освещаем свет и то место, где находится тьма. 그리고 캠프는 성령의 인도를 받는 것이죠. И также кемп второе это получать руководство Духа Святого. 우리가 이번에 이 명절 캠프를 기획한 것 같지만 사실은 하나님께서 오래전부터 준비하신 것이라고 믿습니다. Я верю, что Господь сам Господь воздействовал, чтобы мы проводили кемп в эти праздники. 그래서 하나님이 어, 만나게 하시고 인도하신 것이죠. Поэтому Господь дал встречу и сам вел этот кемп. 그래서 여러분들은 왜 이 만남을 주셨을까? 또 이들을 데리고 내가 어떻게 해야 될까? 기도하면 성령의 인도를 받게 됩니다. Если мы с вами будем молиться и думать о том, что для чего Господь дал мне встречу с этими людьми и как же получать руководство Духа Святого, это уже есть получение. 자, 또한 캠프는 전체가 연합하는 것입니다. Также кэмп — это соединение, объединение всех. 예, 그, 저 같은 경우는 그 대학 사역자들과 연합을 했어요.
В моем случае я объединился с служителями, которые ведут молодежное служение. 그리고 지역 교회들과 연합했어요. Также было объединение районных, с районными церквами. 네. 그러다 보니까 소문 듣고 함께 연합하러 온 사람들도 있었어요. И также были церква, которые, услышав эту новость, тоже хотели присоединиться. 이렇게 연합이 되어지니까 다양한 그 사역자들이 힘이 합쳐지죠. 네. И так как было объединение всех церквей, соответственно, и объединились все служителя, и сила действия Духа Святого была еще больше. 뭐 통역부터 시작해서 또 음식을 만드는 것도 있고 또 찬양하는 팀도 있고 여러 가지 다양한 그 은사들이 재능들이 하나로 연합해서 캠프가 되어졌습니다. И были переводчики, присоединились переводчики, были люди, которые служили на кухне, разные люди, которые имеющие дар. И именно этот день действительно стала кемпом. 예, 연합할수록 유익한 겁니다. Чем больше мы объединяемся, чем приносит пользу. 자, 두 번째, 우리는 캠프 이전에 준비할 것을 나눴죠. 예, Второе. Говорили о подготовке перед кемпом. 우리 개인이 무엇을 준비해야 되죠? Что нужно подготовить лично? 나 자신의 영적 상태를 준비하는 게 중요해요. Важно, говорились о важности духовного состояния. 예, 그래서 여러분들이 매일 삶 오늘을 삶 오늘을 통해서 여러분 자신을 세워 가셔야 돼요. Обязательно через 3 сегодня необходимо утверждать внутри себя. 예, 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도지요. 예, Что значит 3 сегодня? Это сегодняшнее слово, молитва и сегодняшнее проповедование. 그 여러분이 밤에 자기 전에 적어도 좋고 아침에 일어나서 적어도 좋습니다. И это можно, как можете написать, анализировать, либо перед сном, и либо же утром. 노트에다 한번 세 줄을 한번 써보세요. 네. Попробуйте на 3 сегодня записать предложения три предложения, сегодняшняя молитва, слово и проповедование. 뭐 주무시기 전에 그 세 가지를 다시 한번 체크하고 주무시는 것도 좋겠지. Будет хорошо перед сном еще раз утвердиться в этом 3 сегодня. 네, 그럼 여러분 영적 상태가 살아납니다. 네. Тогда, несомненно, ваше духовное состояние, оно будет оживать. 그리고 우리는 복음을 전할 수 있는 메시지를 갖고 있어야 되죠. 네. Также необходимо быть подготовлены посланию передачи благой вести. 그래서 기본적으로 여러분이 구원의 길을 선포할 준비가 돼 있어야 돼요. А, Нам нужно быть подготовлены передаче пути спасения. 네. 그리스도를 전할 수 있도록 준비돼 있어야 되겠죠. Быть подготовлены, чтобы передать Христа. Да? 네. 그리고 내 삶이 무너지고는 다른 사람을 못 도와줍니다. Если моя жизнь, она находится в разрушении, то, соответственно, я не могу помочь другому человеку. 여러분 자신을 먼저 살리는 거죠. 네. Поэтому в первую очередь нужно сначала оживить себя. 그리고 만나는 사람을 살리는 축복을 주는 것. А также далее наслаждаться благословением оживить другого человека. 그 사람을 만나면, 나에게 축복으로 주신 만남이다. 이 생각을 하셔야 돼요. И когда вы встречаетесь с людьми, мыслите, что этот человек благословенный. 그래서, 하나님이 나에게 준 것과 하나님이 이 사람에게 준 것, 우리 그 두 가지가 시너지가 되요 그렇게 기도하시면서 찾으셔야 돼요. Находить таких людей, а, понимая, что Господь, чтобы Бог благословил меня, и Бог желает благословить другого человека. 이 시너지란 말은 새로 만들어진 영어인데, 신이란 말은 함께란 뜻이고요. 에너지,
예, 힘이죠. 이렇게 함께 할 때 생기는 힘, 그걸 시너지라고. 예, И тогда вот это, когда вы объединяетесь друг с другом, происходит сила синергии. И есть значение этих слов. Син означает Бог, а энергия значит сила. И когда объединяются, и эта сила, она становится вдвойне. 모든 만남을 시너지가 되게 만드세요. 예. Я желаю, чтобы все ваши встречи вы превратили в синергию. 그 여러분 집을 먼저 어, 행복하게 세우셔요. И также я желаю, чтобы вы так утверждали ваши семьи, ваша семья наполнялась, где наполняли счастьем. 그래서 가정 예배를 꼭 하시는 게 좋습니다. А для этого советую, чтобы вы проводили семейное служение 예. дома, 그 가정 예배 시간에 가족과 포럼이 되어지고 또 자녀들도 믿음으로 자라는 것입니다. чтобы при домашнем служении у вас получалось форум с семьей, с детьми. 그리고 여러분이 하는 일, 항상 그 일을 갖고 어떻게 이걸 갖고 선교를 할까? 그걸 기도하시기 바랍니다. И также я желаю, чтобы вы молились за то дело, которое вы сейчас делаете, как же тем делом или работой, которую я делаю, миссионерствовать. Об этом желаю, чтобы мы могли молиться. 예. 여러분의 재능과 일을 가지고 계속 기도하면 하나님이 전도 선교할 걸 보여주십니다. Если вы будете молиться за тот талант, который вы имеете, за место работы, как проповедовать миссионерство, то я верю, обязательно Господь откроет двери. 그리고 여러분의 지역을 품고 그 지역에 빛을 비추도록 늘 기도하세요. Также молитесь, чтобы а, желаю, чтобы вы могли объять ваш район, вашу местность и 예, молиться за это. 특별히 주 예수 그리스도의 이름으로 지역의 흑암을 결박하는 기도를 늘 하시는 게 좋습니다. Особенности молитесь, исповедуя имя Иисуса Христа, сокрушая силы тьмы в вашем районе. 요 다섯 가지를 여러분이 늘 누리고 있는 것이 참 중요한 캠프의 준비죠. И вот это 5 пунктов, которые нам важно наслаждаться и анализировать. 예. 나, 만남, 가정, 일, 지역입니다. 네, А, Я, семья, место действия, место работы. 네. 나와 만남과 가정과 일과 지역. Я, встреча, семья, место работы и там, где я живу. 예. 네. 자, 이렇게 개인 준비가 늘 되어지는 게 캠프의 준비입니다. 네. Это есть подготовка перед кемпом в личностном. 자, 그리고 이제 교회가 준비할 걸 말씀드렸죠. Она также говорила о том, что нужно готовиться церковью. 네, 여러분 교회가 캠프를 하고 싶으시면 제일 먼저 기도를 시작하세요. Если ваша церковь действительно желает проводить кемп, то начните с молитвы. 그래서 하나님이 원하시는 것이 무엇인지 여쭤보세요. Желаю, чтобы вы задали вопрос Богу, что действительно угодно Господу. 그럼 하나님께서 여러분에게 기도 제목을 주십니다. А тогда Господь в молитве даст вам темы молитвы. 예. 그리고 일꾼을 준비하는 것. Далее, готовить работников. 예, 3오늘을 실천하는 팀이죠. Это также команда, которая реализует 3 сегодня. 어, 뭐 처음부터 많이 모아서 하려고 할 필요 없어요. Не нужно с самого начала собирать много людей и начать с многих. 예. 한두 사람과 먼저 팀이 되는 것이 중요해요. Самое важное, чтобы хотя, может быть, 2 или 3 человека соберутся, 예. начать. 이 3오늘을 같이 실천하고 포럼하는 만남이죠. Это встреча, когда вместе реализовывать 3 сегодня, проводить форум. 예. 성령 인도를
받는 사람의 만남입니다. Это встреча людей, которые получают руководство Духа Святого. 예. 그리고 여러분의 주변의 현장을, 교회 주변 현장을 분석할 것. И третье это анализ местности, в котором вы живете. 제자와 갈급한 사람과 병든 자를 찾아요. Находить учеников, жаждущих и имеющих боль. 거기를 먼저 파고 들어가는 겁니다. И в первую очередь находить эти места и идти в эти места. 그러면 시간표가 보입니다. Тогда вы увидите время, расписание. 그리고 어떤 시스템이 준비되어 있는가도 보입니다. И далее вы можете увидеть, какая система подготовлена. 하나님이 이렇게 준비해 놓은 게 있어요. 그걸 보셔야 돼요. Несомненно, есть то, что Господь уже подготовил, а нам необходимо это обнаружить. 저는 이번에 그 우리 해외 유학생 캠프를 할 때, 어떤 지역이 맞겠나, 또 어떤 시스템이 준비되어 있나, 그걸 찾았습니다. Перед тем, как проводить тоже собрание студентов для зарубежных студентов, тоже искал, какую же местность Господь приготовил, где угодно Богу, чтобы там проводился кемп. 그래서 한국의 전 지역에서 모이기에 가장 편하면서 또 준비된 그런 지역과 교회를 찾았어요. И вышел такой вывод, анализ, что самое удобное место, где будет расположено для всех, и нашли церковь. 역시 하나님이 준비해 놓은 것을 우리가 확인했기 때문에 캠프는 성공적으로 됐습니다. И были уверены, удостоверены, что Господь подготовил этот кемп, и, соответственно, кемп прошел успешно. 사실 뭐 캠프란 실패가 없어요. Ну, да, на самом деле в кемпе нет ни поражения и ни удачи. 뭔가 잘 안 되는 것 같지만 그것이 다음 캠프를 위한 준비입니다. Может быть, визуально кажется, что где-то в чем-то неудачно получилось, но на самом деле это первый шаг, чтобы в дальнейшем было еще лучше. 또 잘 된 것도 더 큰 캠프를 위한 과정입니다. И то, что получилось лучше, это есть процесс, а, м, это является процессом, чтобы увидеть еще более. 그리고 캠프는 에, 다 응답이 되겠죠. И, соответственно, кэмп становится для всех нас ответом. 자, 그 다음에 우리가 골로새서 4장 2절부터 6절의 말씀을 나눴죠. И также мы с вами поделились словом Колоссянам 4 главу. 제일 먼저 기도를 계속하고 감사함으로 깨어 있으라고 그랬어요. 4 глава, с 2 по 6 стих, чтобы в постоянной молитве а, были открыты 그리고 전도할 문을 열어주시길 기도하라. и молиться за двери проповедования. 자, 하나님 문을 열어주셨을 때 그리스도의 비밀, 복음의 메시지를 담대히 선포할 수 있도록 기도해요. Молиться, чтобы когда Господь откроет двери проповедования, смело идти и проповедовать. 그리고 너희의 그 시간을, 세월을 아끼라 그랬어요. И Бог сказал, чтобы мы поручили Богу все наше время. 그 불신자들과 뭐 불필요한 그런 시간을 낭비하지 마라 그랬어요. И также говорил, чтобы не нужно впустую тратить время с неверующими. 그리고 말을 은혜롭게 하라. И также как говорить, чтобы наши слова были благодарными, 예. 그래서 살리는 말을 말씀하셨죠. благодатными. И говорили особенности, чтобы наши слова придавали силу и поддерживали. 우리가 평상시 이 말 때문에 상처를 주기도 하고, 이 말 때문에 사람을 살리기도 하고. Ведь действительно и из-за речи бывает, что люди получают раны, огорчаются. 그래서 항상 기도 속에서 나오는 말이 돼야 되겠죠. Поэтому всегда важно, чтобы наши слова, они выходили с молитвы.
자, 이것이 이제 전반적으로 지난주 메시지, 그 캠프의 준비에 대한 메시지였습니다. И все это было послание, которое говорилось на прошлой неделе о том, как необходимо подготовиться к кемпу. 자, 이제 오늘 성령의 인도받는 한 팀에 대해서 나누겠습니다. А сегодня мы с вами рассмотрим на тему «Одна команда, которая получает руководство Святого Духа». 자, 오늘 우리가 읽은 사도행전 13장에 보면 안디옥 교회 한 팀이 나오지요. В сегодняшнем слове, где мы зачитали, есть команда, о которой говорится, это антиохийская. 예. 자, 그래서 제일 먼저 캠프를 기획할 수 있어야 됩니다. И в первую очередь необходимо составить план кемпа. 예. Важно, что... 그 Мгм. 바울은 그냥 캠프 가지 않고 항상 기도 가운데서 기획하고 캠프를 갔어요. И мы видим на примере Павла, что перед тем, как пойти на кемп, он в молитве планировал. 그러면 이 기획은 5가지로 되어집니다. Тогда этот план, он делится на 5 пунктов. 제일 첫 번째, Первое. 캠프의 기간을 언제부터 언제까지 할 것인가. Важно в планировании кемпа обозначить период и день начала кемпа. 예, 저 같은 경우는 이번에 그 명절 캠프를 에, 한 달, 2달 전부터 기획을 했어요. 네. Вот в моем случае в праздничный кемп мы планировали около 2 месяца. 그리고 캠프를 한 디데이를 정했지. И также ли обозначили начало день кемпа. 예. 그래서 준비하는 기간이 좀 길었고요. 디데이는 이틀만 했습니다. Период кемпа длился около 2 месяца, а день начала кемпа он длился около 2 дня. 네, 이렇게 기간과 디데이를 정하는 게 중요한 기획입니다. 네. Таким образом, в планировании кемпа в первую очередь важно составить период и день начала. 자, 그럼 그게 확정되면 그다음부터 누구랑 같이 할 것인가? 성령님들 받아야 Если, 돼. Мгм. Если утвердилась период и начало кемпа, то следующее это составить состав команды. 나하고 이렇게 뭐 친한 사람하고 하는 게 아니고 하나님이 원하시는 사람과 팀 구성이 돼야 돼요. Важно, чтобы в состав команды входило не с тем человеком, с которым я дружу или у меня хорошие отношения, а в первую очередь а, с тем человеком, который угодно Богу. 그 제가 기도하면서 같이 할 수 있는 팀을 놓고 계속 인도를 받았어요. И я очень много молился в молитве о команде, как мне получать руководство Духа Святого. 그런데 공통점이 그건 자기 거, 자기 교회, 이런 동기를 가진 사람들은 팀 구성이 안 되더라고요. 네. И что понял, что у тех, у кого есть свои планы, свой мотив, с ними тяжело быть в одной команде. 동기 없이 정말 이 유학생들을 살리고 싶다. 이런 사람들만 팀 구성이 됐어요. И действительно в составе были такие люди, у которых было одно желание, одно сердце спасти, оживотворить этих студентов. 예, 그러니까 성령의 인도를 받을 수 있는 팀 구성이 돼야지 그냥 아무나 막 많이 모이는 건 좋지 않습니다. Важно в составе команды были люди, которые действительно желают получать руководство от Духа Святого. Нельзя, чтобы всех могли, 자, 여기 всех подряд. 사도행 13장에는 시리아에 있는 안디옥 교회가 나오지요. В 13 главе в Деянии есть антиохийская церковь, которая находится в Сирии. 예. 이 시리아 안디옥 교회에 5명의 선지자들과 교사들이 있었어요. И в антиохийской церкви в Сирии были 5 человек, пророков. 예. 자, 이분들이 딱 팀 구성이 됩니다. И эти люди стали в составе быть одной командой. 그 이분들의 그 중심이 복음 사랑, 영혼 사랑. 요거 딱 돼 있어요. 예.
их, их сердца были объединены одним, любовь благой вести и любовь ближнему. 그래서 동기 없이 하나님이 원하는 것을 찾고자 기도를 시작했어요. И эти люди, не имея никаких мотивов, они начали молиться, 그래서 что, 이분들이 молиться. 예, м. 그 방법으로 선택한 것이 금식 기도였어요. И один из способов, которые они нашли, это была молитва с постом. 여러분 금식 기도 해봤어요? А вы когда-нибудь молились молитву постом? 저는 중학생 때부터 여러 번 했는데요. 이 금식 기도를 하고 나면 몸에 힘이 다 빠집니다. Я вот тоже молился, уже молюсь со средних классов, и когда ты молишься с мостом, физически теряешь силу, нет сил, вернее. 그러면서 내 속에 있는 모든 욕망이 사라집니다. И таким образом все, что внутри меня, вот эта жадность, она пропадает, исчезает. 예, 그래서 아주 그 나 자신의 연약함을 철저하게 깨닫게 돼요. И также через этот пост осознаешь, насколько я слаб и немощен. 그리고 오직 주님만. И взираешь только на Господа. 예, 그리고 진짜 기도가 나오는 거죠. Да, по-настоящему выходит истинная молитва. 그러니까 정말 하나님의 인도를 받고 싶을 때 하는 기도가 금식 기도. И когда вы действительно хотите получать руководство Духа Святого, помогает молитва с постом. 예, 이 다섯 명이 그런 마음으로 금식 기도를 한 겁니다. И вот эти люди, которые говорится в 12 главе, они молились именно с таким сердцем. 이 사람들은 한 마음 한 뜻이었어요. У этих людей было одно сердце, одно желание, 그 복음으로 서로 통했어요. и они были объединены все благой вестью. 예, 세계복음화 이 비전으로 통했어요. Они были объединены одним желанием евангелизации мира. 예, 그러니까 아무것도 문제가 되지 않았어요. Поэтому все остальное для них не было проблемой. 예, 뭐 자기 이익 따지고 또 자기 것 챙기고 이런 사람들은 한 팀 되기 어렵습니다. 네. Очень тяжело быть с такими людьми, которые хотят найти свою выгоду или 오직 пользу в чем-то. 복음과 전도를 위해서 나의 것을 드리겠다. 이런 사람들이 한 팀이 되는 겁니다. Быть в одной команде с теми людьми, которые честно полагают жизнь ради благой вести. 그래서 이번에 참여한 우리 목사님들도요, 자기 자비량으로 다 돈 내고 와서 다 헌신했습니다. 네. И все церкви, все служителя, которые приехали, мы объединились, они все приехали со своим расходом. 예. 그 외국인들 오는 분들, 그분들 회비도 다 내주고요. 네. И также спонсировали тех студентов, которые пришли, там ночевали, проводили время. 그럼 뭐 차로 태워서 가죠. 또 중간에 밥 사 먹어야 되죠. 돈 많이 들잖아요. 네. Чтобы там покормить или там угостить, на все это есть траты. 그런 모든 것을 다 헌신하는 겁니다. 네. И на все это служителя были самоотвержены. 그러니까 모든 것이 그렇게 다 헌신을 통해서 이루어졌어요. 네. И все это совершилось благодаря вот жертву, самоотверженность служителей. 그러니까 여기는 동기 있는 사람은 절대 못 오는 거죠. 네. И поэтому у тех, у кого есть мотив, они не могут участвовать. 자, 이렇게 팀 구성이 되어지니까 성령의 도를 받을 수밖에 없는 거 아닙니까? Так как объединились вот именно такие людьми, то, конечно же, невозможно получать руководство Духа Святого. 예. 자, 이 팀이 기도를 하는데 어느 지역을 가면 좋겠습니까? И вот в составе такой команды молятся о том, куда нужно идти. 그걸 성령님께서 알려주시는 거예요. И выбор места Дух Святой говорит. 예.
그래서 지역을 정하게 된 거죠. Таким образом, выбрали регион, 예. 그리고 여러분들이 그 다음에 이번에 우리가 이번 캠프를 통해서 정말 해야 될 게 뭐냐? 이 목적이 뭐냐? 이걸 분명히 찾는 게 중요합니다. и в-четвертых, важно обнаружить цель. Какая цель, что необходимо обнаружить через этот кемп? Выявить цель. 그러니까 저희들도 가장 준비된 지역, 그 지역과 그 지역과 함께할 또 교회들을 찾았어요. 네. И в этот раз мы тоже обнаружили церкви, которые были подготовлены. 그리고 목적을 분명히 정했어요. И мы конкретно определили цель кемпа. 우리는 이 지역에 인터내셔널 크리스천 커뮤니티, 그러니까 이 국제 기독교인들의 공동체를 세울 것이다. Для нас была одна цель, чтобы объединить, поставить общество, международное христианское общество. 그냥 외국에서 온 학생들 가운데 크리스천들이 있어요. А, Потому что есть студенты, зарубежные студенты, среди них есть христиане. 그래서 그들을 먼저 지역에서 모일 수 있도록 커뮤니티를, 공동체를 만들어주는 거예요. И цель была такой, чтобы для них а, создать такую общину, чтобы они приходили и собирались. 그래서 그것을 우리가 이니셜을 따서 ICC라 그럽니다. И мы взяли с английского названия, назвали ICC, 예. 그래서 аббревиатуру. ICC를 이곳에 세우는 것이다. 목적을 갖고 한 겁니다. ICC — это вот общество, Международное общество христиан, и это было нашей целью. 그러면 거기에 이제 시스템이 만들어지죠. Итак, таким образом, что утвердилась система. 이걸 누가, 이 시스템을, 이 공동체를 누가, 인도받을 것이냐, 누가 이걸 진행해 나갈 것이냐 하는 거죠. Теперь важно было, кто будет вести это собрание, это общество. 그러니까 그 지역에 제자들을 팀으로 만든 겁니다. И следующее, что выявили, утвердить учеников, которые живут в этой местности, и объединить их. 언제 모일 거냐. 네. Когда им нужно будет собираться? 또 모여서 프로그램은 뭘 할 거냐. Собравшись, что будут делать, какую программу будут 또 проводить? 외국 학생들이 와서 한국어를 배우고 또, 이 한국 음식도 배우고 한국의 삶을 배우고 복음을 듣도록 만들죠. И наша программа была, чтобы эти студенты приходили, учились корейскому языку, учились корейской культуре, также обучались духовно. 이들을 복음으로 세우자. И цель, чтобы утвердить их благой вестью. 자, 이렇게 기획이 되어지는 겁니다. 네. И, Итак, это было планирование. 자, 오늘은 바울의 1차 선교 캠프를 보겠습니다. И далее, сегодня мы с вами рассмотрим первое миссионерство кемпа Павла. 자, 바울이 1차 선교 캠프하는 기간을 정했어요. Павел определил период первый миссионерский кемп. 또 누구와 캠프팀을 만들까 기도하는데 성령께서 인도해 주셨어요. В молитве он молился, с кем ему быть в команде. И тогда Дух Святой, он открыл ему, 바나바와 한 팀이다. чтобы он был в одной команде с Варнавой. 그래서 바울과 바나바가 캠프팀이 됩니다. И таким образом Павел и Варнава стали одной командой. 네, 그래서 이 안디옥 교회의 일꾼들이 그들을 위해서 기도해주고 파송한. Антиохийская церковь стала для них молитвенной поддержкой и отправляют их на миссионерское путешествие. 그럼 어디로 가야 될까요? Далее, куда им нужно идти? 성령께서 인도하신 Дух Святой повел. 바나바의 고향을 먼저 가자. Дух Святой повел, чтобы пошли в родину Варнавы. 거기가 키프로스, 구브로. Это, это местность Кипр. 예. 그래서 이 섬을 먼저 간 겁니다.
В первую очередь они пошли на этот остров, 자, 여러분도 봤다시피 그 지역에 가서 여러 군데를 다녔어요. и пойдя туда, как вы читали, они ходили были во многих местностях. 예, 제일 먼저 회당에 들어가 봤어요. В первую очередь они вошли в синагогу, 예, 그리고 제자가 없어서 온 섬을 다니면서 지나서 저 바보라는 지역에 이르렀어요. а затем они там не нашли ученика, обошли эту местность и дошли до Пафоса. 거기서 유대인 가운데 거짓 선자인 마술사 바 예수라는 사람을 만나요. Пройдя весь остров до Пафа, нашли некоторого волхва, лжепророка, иудеянина. 예. 근데 그 사람이 그 지역의 총독인 서기오 바울과 함께 있었어요. Он находился с проконсулом Сергием Павлом. 예. 그래서 이 서기오 바울이라는 사람이 바울과 바나바를 보더니, 야, 당신들이 그 전한 하나님 말씀을 듣고 싶다. 그랬어요. И он увидел Варнаву и Павла и пожелал услышать Слово Божье. 그런데 이 마술사 엘루마가 이 바예수가 그 총독이 예수를 믿지 못하도록 방해하는 거예요. Мгм. Но что сделал Волф по имени Елима? Он противился тому, чтобы а, проконсул услышал Слово. 그러니까 이 사탄의 역사죠. 예. Что это? Это действие сатаны, да? 그래서 바울이 성령이 충만해서 그를 주목하여 보면서 모든 거짓과 악행이 가득한 자요 마귀의 자식이 모든 의의 원수여 주의 바른 길을 굽게 하기를 그치지 아니하겠느냐 선포합니다. И тогда апостол Павел смело, исполнившись Духом Святым, исповедует, что исполненный всякого коварства и всякого злодейства, сын дьявола, враг всякой правды, перестанешь ли ты совращать с прямых путей Господних? 보라 이제 주의 손이 내 위에 있으니 네가 맹인이 되어 얼마 동안 해를 보지 못하리라. И ныне вот рука Господня на тебя, ты будешь слеп и не увидишь солнца до времени. 전도자가 현장에서 선포한 것이 그대로 이루어집니다. И действительно, все, что благовестник сказал на месте действия, оно исполнилось. 그래서 이 사람이 눈이 어두워져 버렸어요. И вдруг напал на него мрак. 예. 그래서 뭐 어, 도와달라고 막 땅을 기어다니게 됐지. И он обращался туда и сюда, искал вожатого. 자, 그 광경을 이제 총독이 본 겁니다. И тогда проконсул увидел все происшедшее. 이 사람 너무 놀란 거죠. И он очень удивился. 그래서 야, 이 범이 도대체 뭐냐? 이 사람이 놀란 겁니다. И он удивился, что с этот человек, что случилось. 그리고 예수를 믿게 됐어요. И затем он что, уверовал в Иисуса. 자, 이게 첫 번째 지역에서 일어난 역사지. Это было действие, первое действие, которое произошло в том регионе. 자, 그 다음 이제 여기서 바울이 결국 찾은 제자가 누구냐면 바로 이 예, 총독입니다. 네. В результате апостол Павел нашел, нашел ученика, и этот ученик был кем? Проконсулом. 그리고 이 구부로에 교회가 세워졌습니다. И в Кипре таким образом утвердилась церковь. 예. 자, 그리고 나서 이제 바울과 바나바가 다른 지역으로 또 이동합니다. Далее Варнава и Павел идут в следующее место. 네, 그 다음 간 지역이 어디냐면, 예, 그, 비시디아 안디옥 땅입니다. И это место действия было, куда они пошли, это Антиохия Писидийская. 예, 여기에서, 예, 바울이 복음을 선포하게 되죠. И войдя туда, Павел провозгласил благую весть. 그 복음을 듣고 많은 이방인들이 예수를 믿습니다. Услышав благую весть, многие иудеи возвратились к Богу.
사도행전 13장 48절에 이렇게 기록되어 있어요. Деяние 13 глава, 48 стихе говорится так. 이방인들이 듣고 기뻐하여 하나님의 말씀을 찬송하여 영생을 주시기로 작정된 자는 다 믿더라. Язычники, слыша это, радовались и прославляли Слово Господне, и уверовали все, которые были предуставлены к вечной жизни. 자, 이렇게 하나님이 구원하려고 작정해 놓은 사람들이 준비되어 있는. Это говорит о том, что Господь уже подготовил людей, предуставлены ко спасению. 그리고 49절에 보니까 주의 말씀이 그 지역에 두루 퍼집니다. 49 стих. «И Слово Господне распространялось по всей стране». 자, 여기서 이렇게 좋은 제자들을 찾았습니다. Здесь Павел обнаружил важных учеников. 자, 그러고 나니까 이 유대인들이 또 방해를 하는 겁니다. Но далее мы видим, что идеи сопротивляются. 예, 그 지역의 유력자들을 선동해갖고 박해를 했어요. Иудеи, подстрекнув набожники почетных женщин, и изгнали, 그래서 이 두 притесняли. 사람이 예, 발에 먼지를 떨어버리고 그 지역을 떠나서 이고니온으로 갔습니다. И Павел и Варнава ушли оттуда и пошли в Иконию. 예, 핍박받았지만 그들은 기쁨과 성령이 충만했다고 기록돼 있어요. Написано, что несмотря на то, что были гонения, но они были исполнены радости Духа Святого. 이제 그 지역 떠나도 돼요. 이미 제자를 찾았으니까. 네. Они на самом деле могли уже отойти, потому что уже утвердился ученик. 그리고 나서 14절에서 이고니온에서 또 그 복음이 선포되죠. Далее в 14 главе Деяния в Иконии провозглашается благая весть. 네. 그래서 그 또 유대인들이 방해를 하니까 또 어디로 도망갔냐면 루스드라로 갔습니다. Но все равно были притеснения, гонения от иудеев и еленов, но затем они все равно отправляются в Листру. 여기에서 못 걷는 사람이 바울이 예수 이름을 선포하자 일어서서 걷게 됐어요. И в этой местности апостол Павел провозгласил слово тому, кто не ходит, и этот хромой встал 자, и 이 일로 пошел. 많은 사람이 또 예수를 믿게 됐죠. И через это событие тоже многие люди уверовали. 자, 그런데 또 이고니온에서 방해했던 자들이 여기까지 따라와서 또 무리를 충동해갖고 바울을 돌로 쳐서 성 밖으로 내칩니다. Но даже в люстре вот, те, кто гнали, притесняли Павла и эту команду, они следовали за ним и в итоге тоже побили камнями апостола Павла и выгнали из города. 사도행 14장 20절 보세요. Посмотрите книги Деяний, 14 глава, 20 стих. 그렇게 돌에 맞아 다 죽어가던 바울이 다시 일어나가지고 그 루스드라 성으로 다시 들어갑니다. Апостол Павел, который был побит камнями, он все равно встает и идет в в 왜 Листру. 들어갔을까요? Почему он идет туда? 거기에 제자들이 있기 때문에. Почему? Потому что там были ученики. 도대체 어떤 제자들이 있었을까요? А какие это были ученики? 사도행전 16장 1절, 2절에 보니까 그 지역에 에, 디모데라는 제자가 있었어요. 16 глава 1-2. В этой местности был ученик по имени Тимофей. 바로 유대인 엄마와 헬라인 아버지 사이에 태어난 TCK죠. Это человек, которого мать была иудеянка, уверовавшая, а отец Елен. Это был Тимофей, был тем, кто 나중에 был 바울이 2차 선교여행 갈 때 이 디모데가 그 캠프팀으로 들어가게 됩니다. Тимофеев подключился в команде апостола Павла, когда Павел отправился во второе путешествие Кэмпа. 네, 그 내용은 다음 주에 보겠습니다. 네. Об этом мы с вами продолжим на следующей неделе. 그러고 나서 바울은 다시 더베로 갑니다. Апостол Павел далее отправляется в 자, 사도행 14장 21절에 복음을 그 성에 전하여 많은 사람을 제자로 삼았다고 돼 있어요.
21 стих сказано, что отправился в Дервию. 21 стих говорит, проповедовал Евангелие всему городу, приобретя довольно учеников, они обратно проходили Листру. 지금 바울이 들어갔던 비시디의 안디옥, 이고니온, 루스드라, 더베 이 지역이 바로 갈라디아 지역입니다. А, Все местности, которые прошел апостол Павел, это Икония, Листра, м, в Деве, это все места, где есть Галатийская церковь. 지금으로 말하면 튀르키의 중부 지역이에요. На нынешний день это северная, вернее, м, средняя часть, в 바로 общем, это 튀르키. Турция. 예, 이게 바로 그 성경에 나오는 아시아, 소아시아 지역이죠. 예. Это Малая Азия. 자, 이렇게 1차 기간 동안 바울은 구브로 교회와 갈라디아 교회를 세웁니다. И в первом миссионерском путешествии апостол Павел утверждает церкви в местности Кипр и в Галатийском. 요 갈라디아서라는 편지 있죠? Вы знаете же письмо, книгу послание Галатам. 예, 그 갈라디아 교회가 바울의 1차 선교 캠프 때 세워진 교회들. И именно эта церковь, которая была утверждена в первом путешествии апостола Павла. 자, 그렇다면 여러분 Галатийская 이제 церковь. 예, 나의 현장에 대한 캠프 응답을 찾아야 되겠지. Так далее. Также важно найти ответ Кэмпа для своего места действия. 여러분은 언제부터 언제까지 캠프할 수 있는 시간이 있습니까? Когда у вас есть время проводить кэмп? 네, 저 같은 경우는 특별한 어떤 기간, 또 내가 어디를 갈 때, 이런 기간들을 다 캠프로 활용합니다. Вот в моем случае я использую, называю кемпом, когда собираюсь куда-то идти или пойти куда-то навестить кого-то. Это все для меня кемпом. 예를 들어 제가 블라디보스톡에 일주일간 갔다 올 일이 있다. 그럼 저는 일주일간의 캠프 계획을 세울 겁니다. Например, если я запланировал поездку во Владивосток на неделю, то я уже что делаю? Сначала планирую. 여러분 가운데 한국에 있는 친척을 방문하러 온다고 예를 든다면 여러분 그 한 주일 동안 오는 기간 동안 캠프 계획을 세워야 돼요. 네. Вот, например, в вашем случае кто-то из вас решил поехать на неделю в Корею, навестить близких, соответственно, вы тоже можете составить план поездки на неделю. 저는 RTS에 강의를 하러 다니는데 거기 RTS에서 강의하는 그 한 학기 동안에 캠프 계획을 항상 갖고 있어요. 네. Вот в моем также случае я читаю лекцию тоже в семинарии и заранее планирую кемп в течение семестра. 자, 여러분 그러고 나서 누구와 캠프할 건가? 이걸 찾아야죠. Затем необходимо выявить, что с кем буду проводить кемп. 그게 팀 구성입니다. Это состав команды. 여러분 기도하시면 하나님 만남의 축복을 주십니다. Обязательно в молитве Господь даст встречу благословения. 정확한 만남을 주십니다. 하나님 예배했어요. 예. Господь обязательно уже приготовил эту встречу и даст вам. 예. 이번에 저도 그런 만남이 이루어져 가지고 그 명절 캠프도 할 수 있었던 겁니다. И вот в этот раз в моем тоже случае, так как была такая встреча, и мы могли сделать, пройти кемп, 또 провести кемп. 한국의 RTS에도 제가 강의하러 가면 점심 때 저와 식사하면서 포럼하는 그런 팀이 기다리고 있어요. Также вот в духовной семинарии в Корее есть команда, с которой мы проводим форум. Господь уже подготовил в этой семинарии. 저는 그 학생들과 캠프를 하려고 합니다. И с этими учениками, семинаристами мы проводим кемп. 자, 그러면 그 다음에 어디서 캠프해야 될까? Далее, третье, думаем о том, где нужно проводить кемп. 그걸 계속 기도하면 하나님이 보여주십니다.
Если молиться за это постоянстве, обязательно Господь откроет. 이제 바울은 지금 구브로와 갈라디아 지방으로 가서 캠프를 했죠. А вот апостол Павел, в случае он пошел куда? В Кипр. 예. 여러분도 그걸 기도하면서 찾으셔야 돼요. И также и вы можете это в молитве найти. 그럼 가서 어떤 목적을 갖고 무엇을 할 것인가? И также следующее, с какой целью, пойдя туда, что будете делать? 무엇을 세울 것인가? Что утвердите? 캠프의 목적을 찾아요. Нужно обнаружить цель кемпа. 그리고 내가 여기에 무엇을 남길 것인가? И следующее, что мне здесь необходимо оставить? 분명한 기준은 내가 다시 안 가도 될 수 있는 시스템을 남기는 것. В чем заключается критерий? В том, что утвердить такую систему, такую, что чтобы мне где могу не возвращаться повторно. 네, 사실 바울은 이런 지역들을 몇 번 못 갔어요. 네, И апостол Павел тоже, он не был несколько раз в этих местах. 나머지는 다 편지를 보냈습니다. 네. В остальных местах он отправлял письма. 자, 이렇게 나의 현장에 대한 캠프 응답을 여러분이 찾으시기 바랍니다. Таким образом, я желаю, чтобы вы нашли а, ответ, ответ кемпа ваших мест действий. 이번 주에 여러분의 과제는 여기 3번에 있는 나의 현장에 대한 캠프 응답을 찾아라. 이거. Какая задача в этот раз для всех вас обнаружить ответ, 자, обнаружить ответ кемпа ваших мест действий. 결론 맺겠습니다. Заключение. 성령 인도 받는 영적 상태를 갖는 게 중요합니다. Важно иметь духовное состояние, получающее руководство Святого Духа. 예, 하나님의 말씀이 임하는 상태예요. Первое состояние, в котором исходит Слово. 예, 여러분 사도행 13장 팀 특징은 뭡니까? 성령의 음성을 들었잖아요. Какая была особенность команды в Деянии 13 главы? Они слышали гласа Божьего. 그리고 두 번째, 기도가 되어지는 상태가 중요해요. А второе — это состояние, в котором получается молитва. 이들은 기도가 되어지는 상태를 만들기 위해서 금식 기도했어요. И в Деянии 13 главе у этих людей, чтобы получалась молитва, чтобы было состояние молитвы, они вошли молитву с постом. 예, 내 속에 동기가 많고 다른 것이 많이 들어가 있으면 그걸 빼내야죠. Если внутри меня есть много того, что своего, мотивы, планы, тогда это нужно отбросить. 그럼 금식 기도도 참 좋은 방법이에요. И, конечно, для этого один из хороших способов — молитва с постом. 예, 또는 여러분이 집중하는 기도 시간을 만드는 것도 좋아요. И также очень хорошо также сделать молитву сосредоточенную. 예, 매일 기도첩을 깊이 묵상하는 것도 좋습니다. Также хорошо каждый день размышлять глубоко над словом с молитвенного 매일 дневника. 강단 말씀을 다시 듣고 묵상하는 것도 좋아요. Каждый день, слушая слово с кафедры, еще раз размышлять и еще раз размышлять. 예, 그렇게 해서 여러분이 기도가 되어지는 상태를 만들어야 돼요. 예, И сделать, добиться до такого состояния, чтобы у вас получалась молитва. 그러면 어디로 전도하러 가지? 그런 게 없어져요. И тогда у вас не будет такого колебания. В этот раз куда ли пойдем? Куда пойдем проповедовать? 왜냐? 내가 가야 될 전도 현장의 문을 하나님이 계속 보여주시니까. Почему? Потому что Господь открывает двери, куда мне идти. 어디로 가야 될까 고민할 게 없어요. Человек, который есть состояние молитвы, он не будет переживать и беспокоиться, куда мне идти проповедовать. 오늘 바울과 바나바가 그렇게 전도의 문을 보고 지역에 들어가고 И таким образом Павел и Варнава тоже, увидев, входили в места, там, где открылись двери проповедования. 그들은 박해를 받아도 기뻐하고 성령이 충만했어요. Даже если были гонения, притеснения, но они были исполнены Духом Святым, они радовались. 이 박해를 받아서 이들이 피해서 쫓겨가는데도 이들은 기쁨이 충만했다니까요.
Сказано, что даже их, когда их гнали, притесняли, они были радостны. 왜냐하면 전도할 문이 보이니까. 네. Почему? Потому что они видят, они видели двери проповедования. 이게 성령 인도를 받는 영적 상태입니다. Это и есть состояние, ведомое Святым Духом. 이런 상태가 만들어지는 여러분 되시기를 주 예수 이름으로 축복합니다. Во имя Господа Иисуса Христа благословляю, чтобы и у вас было такое состояние, чтобы могли сделать такое состояние. 네, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 사랑하는 하나님, 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя. 우리 블라디보스톡에 성령 인도 받는 팀들이 곳곳에 만들어지게 하옵소서. Господь, благослови, чтобы команда, получающая руководство Духа Святого, утверждались во Владивостоке и везде. 우리 전도자들이 사는 지역마다 성령 인도 받는 한 팀이 만들어지게 하옵소서. В тех местах, где живут наши благовестники, Ты, Господь, дай им благословение встреч с людьми, которые 나에게 могут образовать команду. 지금 나에게 와 있는 캠프의 응답을 찾게 하옵소서. Господь, помоги всем им обнаружить ответ, который у них. 먼저 성령 인도를 받을 수 있는 상태가 만들어지게 하옵소서. Господь, благослови, чтобы они сделали свое состояние, в котором могут получать руководство. 예수님의 이름으로 축복하며 기도합니다. Благословляю и молюсь во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь.